дело! И забирайте все! Эй, сюда! Всем рассыпную!
Сюда, на помощь! Слушай,
Спасибо. Помогите! Yeah.
сегодня сыро. Что, с двух сторон, брат? Ну же, помоги мне! Thank you.
Мне тут нужна помощь. Эй, подойди-ка сюда! Интересно.
Помоги мне, скорее! Делиться музыкой с миром. Лучше посвятите себя делам Божьим. Ты угнетаешь нас речами о дьяволе. Бог покарает вас за эти мерзкие мелодии. Музыка! Воинственный монах, ты готов предать свою семью. Ты сбил меня с мысли. Как складывать песни, когда ты шуршишь над духом? Thank you.
Сюнин, укажи путь. Моими глазами. Осмотрись вокруг. Пожалуй, пока пойдет.
Хотя ему далеко до трудов архитекторов Римской империи. Не нравится? Дело не в том. Не хватает римского духа. Нужно больше реликвий, статуй Рима. Если вдруг найдешь какие-то реликвии римлян, принеси их мне. Мы еще сможем исправить положение. Сальве, Эйвор. Нас еще не представили. Меня зовут Октавиан Клавдий Британик. Я собираю реликвии римлян. Длинное имя. Если ты гадаешь, что за пользу я принесу поселению, достаточно вспомнить о величайшей в мире империи. О да, я видел руины. Весьма впечатляюще. Ну ты только представь их восстановленными! Тут я и пригожусь. Эйвор, ты когда-нибудь влюблялся? Чему это ты? Хочу понять, знакомо ли тебе чувство, когда сердце рвется из груди, заставляя преследовать недоступный объект вожделения. Испытывал ли ты горечь, которая переполняет при виде твоей любви в чужих объятиях? Мне эта боль знакома. И вызвал ее Максимус. Вы любовники? О, боги, нет! Нет-нет-нет. Максимус – пиявка, подлый змей. Не человек, а кровожадная гадюка. Он украл мою любовь. Идеально сохранившуюся статую легионера. Мою единственную страсть. Я слышал, что Максимус где-то рядом с Люнденом. Пленил мою любовь, разглядывает ее, трогает грязными лапами. Если найдешь его, передай низкий поклон. То есть плюнь ему в лицо и забери статую. Держи. Вот тебе еще реликвии. Посмотрим, что это. Прекрасно. Чудесно. А вот и твоя награда. Мне нужно больше таких вещей. Еще увидимся. Вали, Эйвор!
Дай взгляну на товары. Советую. Отличный выбор. Только дурак это не купит. Тебе это очень пригодится. Моих лучших покупок. Мне пора. Удачи. Всегда тебе рада, Эйвор. Повезло. Тебя-то мне и надо. Есть у меня работа для тех, кто не боится запачкать руки.
Будь я выше, не пришлось бы просить о помощи. Хорошо, что есть ты. Да защитит тебя Изида. Не спрашивай. Реда так иногда говорит. Меня не должны узнать. Накину капюшон.
Я что-то чувствую. В воздухе витает зло. Сюнин, разведай местность. Богам, что тебя прислал Эйвор.
лучшие времена.